Привет! 16 июля 1945 года на полигон Аламогордо, штат Нью-Мехико, прибывает штучка. Плутониевую бомбу устанавливают на 30-метровую стальную вышку, а в 5:30 утра штучку активируют. И никто из присутствующих тогда на полигоне не знал точно, что произойдет дальше. Так выглядело первое в мире испытание технологии ядерного оружия в рамках проекта «Манхэттен». Металлическая конструкция вышки полностью испарилась, песок на полигоне расплавился и превратился в стекло, а мощность взрыва составила 21 килотонну в тротиловом эквиваленте, в 70 раз больше, чем прогнозировал Роберт Оппенгеймер.